неудачу, то вам сказать, что я потерпел поражение в эти времена. Я не потерпел поражение. Это были мои уроки. Я учился только. Вот. Поэтому поражение или неудача временное, это еще не значит поражение навсегда. Неудача – это еще не поражение. Если вы потерпели неудачу какое-то время, как Эдисон сказал, он говорит, я просто учился всякой ошибкой, каждой ошибкой я учился, как не стоит делать. Поэтому, если я это делал таким образом, не вышло, я говорю, хорошо, значит, это уже ладно, я уже это выяснил, что так не надо делать. Я пробую еще новый другой способ. Так что неудача – это не значит конец. Неудача – это еще не значит, что сдаваться. Если неудача, это значит, вот так не надо делать. Значит, ищи другие способы, ищи другой метод. Значит, делай по-другому и получится. Он пробовал вот так 999 раз, а потом лампа появилась. Теперь он уже, его уже нету живых, но больше 100 лет, но у нас еще лампа. Мы еще наслаждаемся лампой, благодаря тому, что он не сдавался. Если вы хотите быть вы хотите прийти к осуществлению тому, чему вы призваны Богом, вы хотите состояться в жизни, братья и сестры, нельзя сдаваться. Вы помните Авраам Линкольн, да? Американского президента? Вы знаете, сколько раз он пытался стать президентом? Во-первых, он пытался стать, у меня этой статистики нет, но примерно я вам скажу сейчас. Он пытался сначала стать парламентарием сколько раз? 29 раз, да? Нет, по-моему, 4 раза. Все вместе 29 раз попыток у него было, прежде чем он стал президентом. Сначала он пытался стать просто конгрессменом. Сколько раз? Сенатором сколько раз он пытался? 6 раз. Потерпел поражение все время. А потом он пытался стать президентом 11 раз. И не получилось. Вы представьте себе такое, да? И когда он уже стал президентом, он стал самым знаменитым президентом Америки. То есть неудача – это еще не значит поражение. Кто-нибудь слушает меня или нет? Вот мечта, которую Господь вложил внутри вас. Вы помните, о чем я проповедую сегодня? Где твоя мечта? Где твоя мечта? Люди, которые стали бомжами, люди, которые стали безработными, люди, которые стали, особенно если вы верующие, это только потому, что вы не все ваши потенциалы использовали. Невозможно. То есть вы перестали, вы сдались, поэтому вы поражены. Но человек, который пытается двигаться, который пробивает, который двигается дальше, он не может быть пораженным. Он всегда будет выходить победителем. Поэтому где ваша мечта? Если вы уже откладывали свою мечту куда-то, если вы уже забили даже что такое мечтать, если у вас уже нет стремления в жизни, оживите эти мечты. Оживите эти стремления. Имейте стремления, масса, у меня масса их. И я знаю, что я увижу, как они осуществляются. Я уже вам говорил некоторые из них. То, над чем я работаю сейчас, это два. Во-первых, чтобы через нашу церковь 5 миллионов украинцев познали Христа и были утверждены во Христе Иисусе. Второе, сделать каждого члена этой церкви средним уровнем достатка. Но чтобы через откровение, чтобы каждый имел нормальную жизнь. А потом, чтобы с этой церкви вышли самыми уважительными людьми, уважаемыми людьми на Украине. И вы думаете, это невозможно? Да, я знаю. Потому что все, что я делал до сих пор, всегда невозможно было. Потому что если речь идет о Боге, всегда все невозможно. Бог, зачем Богу начинать делать и торгаться в те вещи, которые все равно возможно человеку? Это не Бог, ты сам можешь справляться без него. А Бог любит именно заняться теми делами,
который уму непостижимо, который абсолютно невозможно, нереально. И я хочу вам сказать то же самое. Если твоя мечта у тебя по силе, если ты сам можешь, сам своими силами делать, значит, эта мечта не от Бога. Значит, ты сам придумал. Потому что если Бог дает человеку какому-то мечту, если это от Бога, Бог всегда специально дает те мечты, те стремления, которые где-то выше тебя. Чтобы ты никогда, в конце концов, когда ты это получится, не думал, что это я сам своими силами и способностями достиг это сам. Чтобы ты мог знать, что когда это получится, это моя заслуга уже тут нет, что это сам Бог делает. Аминь? Окей, друзья, где ваша мечта? У меня задание к вам. Домашнее задание, прежде чем я закончу проповедь. Напишите себе список, сколько у вас мечты, сколько у вас получится. Это вы подумаете, может быть сейчас, может быть дома, но у вас должны быть мечты. Какая твоя мечта в отношении твоих детей? Какая твое стремление, твоя мечта в отношении твоей супруги? Как ты хочешь, чтобы она была счастлива? Или он счастлив? Какими вы хотите видеть ваших детей через 10 лет? Через 15 лет? Где вы хотите, чтобы они были? Какие ваши мечты для них? Какая твоя мечта для тела Христа? Для Царства Божьего? Какой твоя мечта? Какое твое стремление? О чем ты мечтаешь? К чему ты стремишься? Что ты хочешь для Бога делать? Что ты хочешь оставить людям? Что ты хочешь оставить планете? У каждого должна быть это. Вы знаете почему? Потому что согласно притчам 28, притчи 28 глава, 18 стих, и 29 глава, извините. 29 глава, 18 стих притчи, написано без откровения свыше, то есть без откровения свыше. Это как мечта, видение от Бога. Но это откровение от свыше, имеется в виду от Бога оно должно быть. Без откровения свыше народ необуздан, а соблюдающий закон блажен. Если у нас не будет мечты от Бога, откровения от Бога, твоя жизнь необузданная. Что такое необуздан? Кто-нибудь видел лошадь, которая необузданная лошадь? Он катает, он не идет прямо. Необуздан обозначает потерять контроль. Нету фокуса, нету направления, нету порядочности. Ты просто живешь, как получится. Ты просто, топтаешься на месте. Ты просто, вот, необузданные лошади. Неуправляемые. То есть неконтролируемая жизнь. Алло, Бог хочет, чтобы наша жизнь была контролируема по тем высшим призванием и заданием, которые Он дал нам, которые Он заложил в нас. Бог хочет, чтобы твоя жизнь не просто была какая-то, как получится, случайная. Бог хочет, чтобы твоя жизнь была исполнение той Божьей миссии, ради которой Он тебя прислал в этот мир. Поэтому мечты должны быть, и вы должны знать, ради чего вы живете, ради чему вы стремитесь в жизни. Поэтому я проповедую на сегодняшний день, где твоя мечта. Мечта дана нам от Бога, помните? Это Его дар нам, чтобы быть соучастником созидания, творения, как Он. Бог сам есть Бог творения, творческий Бог. И то, что Ему помогает творить, это мечта, идеи приходят к Нему. Идеи. И Бог дает нам мечты, как идеи, чтобы развивать. Он дает нам идеи, как семя, чтобы мы сеяли эти идеи, чтобы мы размножали их, чтобы эти идеи потом стали мечты, ради которых мы живем, ради которых мы трудимся. Они потом дают нам пропитки, силу и радость жития. Вы понимаете, да? Но когда у вас нету таких откровений и мечты от Бога, ваша жизнь необузданная, она случайная, она непорядочная. Поэтому люди напиваются.
Поэтому люди имеют случайную жизнь, они, у них нету направленности, нету стержней жизни. А вот мечта от Бога помогает нашу жизнь иметь стержень. Аминь. Напишите, я хочу вам дать несколько пунктов, почему мы все с вами должны иметь мечты от Бога. Почему Бог побуждает нам иметь мечты? Почему Бог требует от Его творения, чтобы они были такими же сотворцами, как Он? То есть, чтобы они тоже творили, как Он. Чтобы мы тоже имели мечты и думали, созидали, как Он. Во-первых, что это дает нам, то, что мы имеем мечту? Во-первых, если у вас есть мечта, вы сможете быть определенным и утвержденным относительно вашего завтрашнего дня. Твердость, определенность приходит в жизнь человека, у кого есть мечта. Допустим, мне предлагают, переезжай в Америку жить, в Голландию жить, в Африку жить, давай там, мы тебе будем давать другое. Это не моя мечта. У меня нет бремя, у меня нет интереса в этом. У меня есть мечта. 5 миллионов украинцев. Я сосредоточен, фокусирован. Вот на чем ты фокусирован? Какая твоя мечта? Куда ты идешь? Это второй пункт. Если у тебя мечта, когда у вас будет мечта в жизни, вы знаете определенно, куда вы идете по жизни. Вы знаете, куда жизнь моя доведет меня. Вы знаете цель. Вы знаете конечный пункт. Вы знаете, ради чего вы живете. Потому что если кто не знает и не понимает, куда он идет, тот и придет в никуда. Это то же самое, если автобус выедет из автопарка, да? И там не будет на нем ни номера, ничего. Ни расписания, ни номера. Просто ему скажут, катайся по городу. Если автобус выходит из автопарка и не имеет даже депо, куда вернуться. Просто катайся и все. И автобус разбьется, и в уморок упадет водитель. Потому что если у тебя нет предназначения, у тебя нет цели, куда ты идешь, ты придешь в никуда. Вот, чтобы наша с вами жизнь не была подобная жизнь, которая только не просто живу, потому что проснулся утром. Но чтобы наша жизнь могла иметь целенаправленное, могла быть целенаправленной, могла иметь точку, куда мы приходим, нужно иметь мечты. И нужно определить эти мечты. И нужно следовать строго за эти те Божьи мечты, которые вы уверены, что это от Бога. Есть некоторые мечты, которые безобидные такие, которые ты сам придумал, фантазировал. Но есть некоторые мечты, которые это твоя судьба от Бога. Которые ты прямо знаешь, что это твоя жизнь. И нужно все мечты всегда проверять, сравнивать с Словом Божьим, с Богом, с Божьей мыслью для тебя. Чтобы дьявол тебя не увел в сторону от его предназначения. Потому что Бог, Он определил уже нашу с вами жизнь, даже до того, как мы родились. Он уже нас вложил из конечный пункт, куда мы должны прийти. Поэтому мы всегда должны двигаться по жизни, советуя с Богом. Чтобы Он поправлял нас, чтобы мы не заблуждались ни направо, ни налево. Что еще даст нам? Что еще дает нам мечту? Если у вас есть мечта, ради чего вы живете, у вас мечта в жизни, то ваша жизнь будет наполнена энергией, жизненная энергия. Жизненная энергия. Что такое жизненная энергия? Есть за что жить. Ты нашел за что жить. Ты нашел смысл своей жизни. Ради этого хочется жить. У тебя хочется проснуться утром, идти куда-то. Если ты просыпаешься утром, у тебя некуда, ты
Te nishivo ne осуществляешь. Нет никакой мечту не осуществляешь, никакой видение не осуществляешь, никакую работу тебя не зовет. Ты никакое дело не ждешь, чтобы ты его осуществлял, то мы с вами потерянный человек. Мы потерянные люди. Но человек, у кого есть дело, который его обрадует, который его радует, который его удовлетворяет, который он понимает, что это я делал во благо людей, во благо Бога, он очень жить. У него жизненная энергия есть, хорошая. Но послушайте меня. Какая бы у вас не была хорошая работа, и какая бы жизненная энергия, как бы вы не любили эту работу, если эта работа не прославляет Творца, рано или поздно вы будете испытывать разочарование в эту работу. Это я был в Москве, делал там конференцию недавно. Ну, да, 2 недели или сколько тому назад. И там пришел девушка, которая работала с Аллой Пугачевой. И, ну, она же нашла себе, да? Она, ну, осуществилась, она такая успешная, правда, да? Но она находится в такой депрессии сейчас. И приходит, чтобы молиться за нее. Я говорю, что случилось? Потому что всякий дар, который Господь вложивает в человека, вообще всякую способность, которую Господь вложил в нас с вами, да? Конечный итог этого всего для того, чтобы мы могли этими дарами, способными прославить Его и расширить и распространить Его царство, распространить Его царство здесь на земле. Потому что Он говорит, да будет воля Твоя, как на небе, здесь на земле, как на небе. Да придет царство Твое. Но, допустим, Пугачева, она не знает Бога. Она поет, но любовь потерянная, любовь голова, балет, утробы. То есть она просто использует талант, но талант без цели. То есть, ну, знаешь, что талант есть, используй как-то, но нету цели, нету фокуса, что все это дается ради утверждения Царства Божьего на земле. Все это непонятно, что все это дается ради прославления Творца, который тебе отдал. Это же тот же самый Бог тебе отдал эти способности, чтобы ты мог его использовать во славу его. И что случилось? Я говорю, что случилось с Аллой? Почему? Она же только что пластика новая поставила и вроде бы омолодела. Ну, не в этом деле, пастор, говорят. А в чем-то дело? Оказывается, обнаружили, что этот, ну, мальчик, ну, как его, Филипп, да, вот, обнаружили, что он это гомосексуалист. А она не знала. А ты знала или что ли? Серьезно? А она не знала. Вот. И сейчас это стало, ну, такой открытый, и она отдала самоубийством и так далее. То есть, и вы знаете, несмотря на то, что человек действительно талантливый и получается, но, слушайте сюда, когда то, что ты делаешь, и то, что ты имеешь, не имеет фокуса, когда нету стержня, когда нету цели, вещей цели, когда нету, ну, подчиненности Творцу, и когда творение не связано и не подчиняется Творцу, не будет стержня. Ты можешь стать буйным лошадью, ты можешь разбиться головой и так далее. То есть, поэтому и говорится, что только Божье благословение обогащает, и печали с собой не приносят. Остальное благословение есть тоже в миру. Но все остальные благословения приносят с собой что? Печали. Разные печали. Это тяжело. Тяжело так жить. Одни печали. Это, ну, жизнь будет тяжелая очень. Мало кто выдерживает. Вот. Поэтому мы должны понять, что все, что я делаю, под контролем Бога. Как я прославляю Бога через это. Как я расширяю Его царство через это. И мы получаемся здесь на земле
me только как бы его агенты. Мы сотворцы с Богом. Мы продолжители творения через послушание Ему, чтобы Он использовал наши таланты, наши дары во славу себе. Мы под Его управлением, поэтому мы счастливы. Это как рыба, которая в воде, когда творение, человек связи, тесном связи с своим источником, человек с Богом. А когда человек без этого источника творения, Творца, это то же самое, что рыба хочет жить без воды. Но туго бывает. Но тяжело. Итак, что еще дает нам вот эта мечта? Божья мечта в нашей жизни. Последнее, которое мы написали, это жизненная энергия приходит. Когда ты исполняешь волю Божию, ты живешь ради цели. Следующее. Вот твоя мечта, если оно есть у тебя, будет служить как мотор, ну, как двигатель внутри себя. Да, как стимул, стимулятор. И как двигатель, мне нравится вот это слово мотор, мотор. Двигатель. Она бурдит там. Почему мы, допустим, каждый ночь, вы же не можете себе понять это. Это вы скажите кому-то на улице, в любом месте, как мы живем здесь в церкви, и чем мы занимаемся, никому это не придет в голову. Представьте себе, допустим, каждую ночь с 11 вечера до 6 утра люди здесь, до утра, каждый Божий день молятся. Потому что у нас есть мотор, это, у нас есть двигатель, это, который Украина должна спасена, Украина должна быть спасена, Украина должна быть спасена. Кроме этого, каждый из нас мы имеем расписание очереди, где мы молимся по очереди 24 часа круглосуточно. Как организовать все это? Как это функционирует? В каждой улице у нас есть группы молитвенные, где верующие собираются в Киеве. У нас 1700 подобных групп, домашних групп. Каждой улице захвачено нами. Никто это не понимает. Как это, что вас двигает? Что вы? У нас более 70 служений сейчас в церкви, которые просто люди делают добровольно. Еще сейчас Бог мне дал идеи на 240 новые служений, которые вообще нужно найти людей, чтобы охватить, чтобы занимать их. Откуда все это приходит? Это не уму непостижимо. Я сплю 4 часа в день, бегаем, работаем, еще лечу за рубежом, еще. Почему это так? Потому что мы имеем цель. И задачу от Господа, Украина должна быть спасена. И это вот двигатель, который все управляет. Ну, энтузиазм, выдыхаешься с энтузиазмом потом. То есть сила видения, есть сила мечты, есть сила, которая такая мощная, такая сила, реактивная сила, особенно когда это от Бога. Когда ты абсолютно уверен, что ты угождаешь Богу, что ты живешь для Него. Что ты, а он тебя, это же сила, все только от Него идет. Способности, идеи только от Него идет. Но когда ты полностью зависит и завязан с Богом, нельзя остановить такого человека. Братья и сестры, если мы, будучи верующими, только поймем и станем на месте, начнем раскручивать свои потенциалы и способности, вы даже себя не представляете, кем мы можем стать. И я знаю, что все равно будет. Вы увидите, через именно верующих людей Господь поднимет Украину. Рано или поздно. Так и будет. Но это единственный выход. То есть нет вариантов. И поэтому вы поверьте в себе вовремя. Поверьте, что тот Бог, который внутри вас, Он все может. И Он говорит, написано также, что верующему все возможно.
I napisana sio maguu vukreplaju shimenya Kriste Isuse. Jeste te va Kriste Isuse i on tebe okreplajet, to ti sio možeš. Amen. Sleduše, što dajot nam vedenje, mešta, što ana dajot delajt внутри нас. Ведение также освобождает человека, освобождает нас от контроля, от зависимости от наших прошлых жизней. Если у тебя есть цель на завтра, ты не будешь размышлять, ты не будешь думать только о вчерашний день. О, а вчера я делала аборт, 10 лет тому назад. Я уже не знаю, Бог простил меня или нет. Бог тебе уже простил, что ты хочешь? Иди живи. Зачем ты тратишь время на прошлое, когда Господь уже тебя простил? Иди живи дальше. Или я что-то неправильно делал вчера, вот, муж меня изменял, и теперь я такая несчастная. А кто тебе сказал? Слушай, есть 3 времена, которые Бог создал. Прошлое, настоящее и будущее. Теперь послушайте сюда. Прошлое – это уже не наше дело. С прошлым мы ничего уже не поделаем. И ты тоже ничего с прошлым твоим уже не поделаешь. Поэтому не трать время на прошлое. Библия говорит нам, забудьте о прошлом. Исайя 43, 18-19 стихи. Написано, что не размышляйте о прошлом. О прошлом не надо размышлять. Мы ничего не можем делать о нашем вчерашнем дне, о нашем прошлом. То, что в наших силах сегодня, на что мы можем влиять сегодня, это сегодняшнее время, настоящее время и завтрашнее время. И в основном лучше делать все упоры и удары даже не на сегодня, но на завтра. Вот, допустим, то, что я делаю сегодня, и то, что я говорю вам о моих мечтах и так далее, это я рассчитываю на, как вам сказать, на 10 лет вперед, на 15 лет вперед. Все эти расчеты на 10-15 лет. Вы понимаете меня, да? То есть живите так, как будто вы забиваете гвоздь на 10-15 лет вперед. Аминь? Так. Следующее. Что я... Филиппийцам 3:20. Филиппийцам 3 глава, 20 стих. Там написано, что Господь Бог может делать намного больше, то, что мы можем просить или о чем мы можем подумать, помышлять. А? Ефесянам, да? Ефесянам 3:19, да? Или 20. 3:20. Ефесянам 3:20. Извините, я думал, что я перепутал. Да, Ефесянам 3:20. Поймите, чтобы мечта была в нашей жизни, мы должны использовать размышления. Она говорит, что Бог будет делать только настолько и больше, чем мы можем размышлять. Значит, нужно размышлять. Все видение, которое у тебя есть, все эти мечты, возьмите их по одному, начните думать о них, размышляйте о них. Когда вы размышляете о тех призваниях, которые у вас есть, Бог будет обогащать их еще больше. Аминь. Тем больше вы будете размышлять о них, Бог будет расширять вас и сделает еще больше то, о чем вы можете размышлять. Теперь в концовку я хочу дать вам совет. Что вам делать? Теперь, когда у вас уже есть список мечты, стремления, целей в вашей жизни, что делать дальше? Желательно начинать брать эти мечты, программы, разбить их по сложности, на уровне сложности. Пишите те, которые уже сегодня можно приступить делать.
Пишите те, которые нужно делать в течение года. Мечты в течение года. Мечты в течение 2 лет, 5 лет. Программы. Как бы разбейте эти мечты в конкретные программы. Программные действия. Напишите план для каждой мечты. Как вы видите, пути, стратегии, методы осуществления. Разбейте их в маленькие куска. И ставьте цели, программные цели для каждой из них. Когда мы ставим планы и цели нашим мечтам, они становятся возможными. Но когда это только мечта, ты можешь и остаться мечтателем всю жизнь. Но когда мы разрабатываем планы, методы, цели, стратегии и начинаем предпринимать шаги, начиная с самого маленького, с меньшего, тогда все это становится возможным. Но если мы хотим сразу делать масштабно все сразу, ничего не будет. Всякое большое начинается с малого. И любой дом, чтобы строить любой дом, это совокупность маленьких кирпичики. Кирпич. Нужно один кирпич на другой. Один кирпич на другой. Вначале как будто ничего не получается. Но если не сдаваться, один шаг за другим, вы обнаружите, что то, к чему вас Бог призывает, вы в состоянии на самом деле это осуществить. Аминь. Цель. Самая важная характеристика цели, которую вы ставите перед собой, это то, что цели должны иметь программы исполнения или планы реализации. То есть вы должны примерно сказать, к какому времени я планирую достичь определенной цели. К какому времени это возможно. Допустим, я хочу, мы хотим делать май, конференцию, мы хотим делать марш. И мы хотим, как прошлый год был марш, у нас 20 тысяч человек было, да? Мы хотим собрать 100 тысяч в марте. 100 тысяч. Кто рад этому? Вот. Если я только буду говорить, мы будем делать 100 тысячный марш, слава Богу будет. Не. Сейчас мы уже должны заметьте это себе. Мы уже должны начинать разрабатывать планы, встречи организовывать, комитет создать, разрешение пробивать и так далее. То есть нужно начинать конкретно планировать. Вы думаете, зачем нужно делать марш? Во-первых, у нас есть повод. Первый повод – это то, что это май, 19 мая, как в прошлом году, это день борьбы с пидом, наркотики и так далее. Мы хотим заявить миру, что мы имеем выход, мы имеем ответ на эти вопросы. Бог есть ответ, правда? С другой стороны, вы знаете, Украина не хочет считаться с нами, как церковью. Мы думаем, мы есть граждане Украины. И если мы выведем на улицу 100 тысяч человек, нужно начинать слушать. Аминь. Допустим, почему сейчас то результат, нам написали уже официальный ответ из Державный комитет по телевидению и радиокомпании на наши ответы, наши письма. Но потому что они получили 10 тысяч писем. Или 12 тысяч писем. Они были в ужасе. Даже сам президент узнал об этом, созвал всех директоров сразу. Чтобы что-то делать, что это только из Киева. Что тогда будет? Если это позиция Украины, сразу предпринимали шаг об этом. То если мы хотим принести реформацию в это общество, постоянно мы должны проповедовать праведность.
Потому что только праведность возвещает народ. Аминь. И если мы станем как церковь, как верующие, и скажем, мы против наркотики, мы против этой порнографии, мы против этих ужасов, мы против спида, и мы прилагаем ответы, может быть, кто его знает, однажды до кого-то дойдет, что нужно делать такие программы социальные, государственные, нужно, чтобы государство кормило бомжей, а не только церковь и бизнесмены. Чтобы они знали, что государство должны давать поддержки тем, которые лечат наркоманы. Не только, чтобы каждая мама, как она может это самое. Допустим, на Западе, все эти программы делаются только в связи с церквями. Вот, немцы приехали. Это только социальные программы, только с церквями идут. В Скандинавии, в Америке то же самое. Но слава Богу, что у нас есть определенные ответы. И Бог нас использует. Я еду в среду в Голландию, чтобы это донести до них. Что они хотят уже принимать у нас опыт, который у нас есть, а потом в Америку, потому что весь мир уже учится с Украины. Разве это не здорово? Все, это конец этой проповеди.